лучший юниор. Для судейства в этом конкурсе на ринг приглашается господин Лайф Херман Вильберг, Норвегия. И, конечно же, наши уважаемые участники. Итак, мы ждем их в ринге. из такого многообразия выбрать
лучших из лучших. Претендентов осталось существенно меньше.
призовые места в конкурсе «Лучший питомник». Почетное третье мнение третье место, по мнению нашего судьи, достается Цверкшнаузер черный. Почетное второе место Вишком и Пемброк. Ну что ж, наверное, самый тревожный, волнительный момент в этом конкурсе. Мы буквально через мгновение вместе с вами узнаем, кто же занимает первое место. Достойны все, но лучший из лучших появится сейчас рядом с нашим судьей. Итак, первое место. Команда в белом, Бритиш Шнаузер.